Пацаны, не обессудьте. Что у вас за направление? Вот я был в одно время свое рэпером. Что у вас за направление? Конечное. Ну что у вас за направление? Ты можешь сказать? Ты кто? Не могу не снимать, ё-моё. Мне просто удивленно вот это. Должны отвечать. Вы кто нахер? Вот такие. Вот точно не может. Вот вообще четкие, блядь. Автономные роботы, блядь. Пацаны, Десептиконы. да кто вы такие, блядь? Вы можете мне сказать, пожалуйста? Бля, покрышки у вас лютые вообще.